Очільниця організації світ солідарний з Україною, яка від 30 листопада активно дуже лобівала на всіх урядових рівнях, на всіх в Європі, в світі, про те, щоб Україну підтримали, підтримали і надавали не тільки допомогу, але й моральну і ідеологічну підтримку. І постійно весь час допомагала майдану. Будь ласка, пані Світлана. Незалежний, самостійний, свідомий народі України. Дім добрий, вітаю вас польські, вітаю вас, брати, брати, брати українці. Якщо дозволіте, буду мовити в язику російським, щоб нас услышала теж Україна Всходна. Можна, так? Дякую. Вітаю, вітаю всіх по українську, але ж я хотіла би ропові пару слів по українську, щоб нас зрозуміли наші брати на сході України. Здравствуйте, українці і говорять по в язику російським. Україна там національна сторона. В которой есть много народов живет, но все народы Украины это украинцы, так как в Польше живет много народов и все считают себя поляками, и все говорят по-польски, хотя шануют и знают свои языки. Дякую, дякую. Каждый уважающий себя человек должен шановать, любить страну, в которой живет, и знать язык той страны, в которой живет. Хотя может развивать свой национальный язык, это не, это не мешает говорить по-русски, по-польски, по-украински. Нет этой проблемы, которую придумал господин Путин. Но моя задача сегодня сказать о экономических аспектах хода Евросоюз. Прежде всего, я хотела бы вас поздравить с тем, что первый шаг сделан. Поздравляю вас. Это так как за, заручены, так как делать предложение невесте, то так сейчас как бы Европа сделала предложение Украине. За, прошу тебя, будь со мной. Но это только первый шаг. Следующие шаги – это подписание умовы брака, то есть входа в Евросоюз полного. И это украинцы, святомые украинцы должны требовать от президента. Все должны требовать. И Украина, Украина достойна того, чтобы быть в семье объединенных народов Европы. Украинцы это европейцы. Украина это Европа. И всегда украинцы будут считаться в Европе свет. Светом Европы. Вы свет Европы. Вы дали пример мужества, богатерства, богатерства, геройства и самоотверженности. Помните, что народ Европы вами восхищается. Вы герои. Но я хотела сказать, что... Евросоюз и экономическая дорога Украины в Евросоюзе не будет легкой, так как она не была легкой для Польши. Она не была легкой, потому что все, что настоящее и ценное, оно никогда не делается очень легко. Когда мать родит ребенка, она очень много лет мучается, она вначале приготовится к этому периоду потом э, вынашивает ребенка, а потом на, под, э, тяжелые роды, которые э, иногда очень болезненные. И пусть народ Украины приготовится к тому, что могут быть э, вначале, может быть, трудно, могут быть проблемы экономические. Не нужно этого бояться. Не нужно бояться. Народ Украины, будьте мужественны даже в этих э, трудных экономических э, переменах. народ Украины взять пример Польши только относительно, потому что дорога Украины может быть намного более уникальной и более лучшей, чем даже дорога экономическая Польши. Находите своих э, сведомых, сознательных людей, создавайте э, экономические проекты, которые Европа будет поддерживать, потому что программы европейские позволяют Донести, позволить развиваться многим проектам И многим людям обучаться тому, как жить в правовом государстве, экономически развитом И я надеюсь, что так будет Так что будьте мужественны, мы с вами, мы вас любим Мы поддерживаем всех героев Украины, которые сейчас борются за независимость Украины тех воинов, которые, света, которые защищают суверенитет Украины. Это самое главное сейчас для не только Украины, для всей Европы. Защитить суверенитет Украины, отогнать варваров от границ Украины. Варвары, геть, геть с Украины! Суверенную страну недостойны быть в современном мире и не будут никогда акцептироваться, приниматься сознательной Европой, сознательным миром. Моя организация, борт Сододарь и без Украины, с первых дней поддерживает Украину, и мы будем дальше поддерживать и бороться, чтобы Украина была свободная, освобожденная от врага который со всхода заатаковал, и чтобы Украина нашла свою уникальную дорогу в Европе, в европейской семье. Спасибо, пани Светлана.